Продолжаем укреплять сакральную триаду Ранео Дом как основу нового единства, нового трио сознания, место бытия, отраженного на всех уровнях, как духа, души, так и единого тела и всей тверди. Потому настраиваемся глубже со всеми сакральными инструментами триады Ранео Дом, раскипетром державы, причем Христу вознесения развития, единым крестом Христа, истиннотельным крестом, настраиваемся с троичным троном и троичными венцом, короной и анонимом Дитя Христа. Настраиваемся и с безбрежной покровой Матери, и сакральной плащаницей Христа. Настраиваемся мы и со всеми сакральными мечами, молотами и другими инструментами Духа. И настраиваем сетями артефактов тверди, которые также взаимосвязаны с ними, являются инструментами, проводниками воли Духа в тверди. Мы настраиваемся также и с ключами новых РНЛ-матриц пространства-времени, настраиваясь с RP, RFI и другими константами, настраиваемся и с обновленными полями жизни, лептонными, электронными полями, электромагнитными полями и другими полями жизни, которые поддерживают фокусы сознания в плотных телах. Сонастраиваемся мы с тем, осознавая все более свою ответственность как сотворца в этой триаде, ибо дуо расширяется в трио при пробуждении сознания дитя, сознания себя частью всего мира и сотворцом его. Потому мы глубже сонастраиваемся и продолжаем дальше раскрывать силу всех инструментов духа, раскрываем дальше программу РНЛ куба Метатрона, настраиваемся с паттернами сакральной РНЛ геометрии, ротанграммом и всем триединством полярностей плотной материи. Мы настраиваемся также с единым РНЛ алмазным колоссом, с единым его остовом, настраиваем глубже 13-чакровый остов с 8-чакровым станом Христа. Настраиваемся на укрепление единства всех слоев кристаллов духа, настраиваемся на общее дыхание, настраиваемся с единым тором святого дыхания, проходящего через все слои, через все структуры от альфа до омега. Настраиваемся с опорой проявления, цитаделью духа, кристорическим основом и сетями световых космических храмов, настраиваемся с сетями артурианского коридора и сакральным коридором сотворения, и продолжаем в том укреплять единство всех слоев тела единого Христа и всего мироздания от кванта до тверди. Мы настраиваемся и глубже с расширенными и преображенными настроениями Святого Ранео Духа, приветствуя всех архангелов, архей, приветствуя всех хранителей помен, их этих храмов, их настраиваемся их новыми частотами, качествами и аспектами Ранео Духа, продолжая ярче заменять все ротоки на Ранео, утверждая их новые качества через весь остов. Мы настраиваемся с дыханиями звездчатых структур управления реальностью, такие как Меркаба, Меркивик, Меркива, Меркара, Меркара, Меркита и другие структуры, продолжая глубже смыкать их поля. Мы настраиваемся также и с хранителями древа жизни, единого тела, приветствуем Арака, приветствуем радужного змея, единую кундалини Рары тела, приветствуем хранителей мудрости древа жизни и продолжаем свести преобразование всех кодов и прописей опыта, раскрывая в текущем сознании душ глубинную мудрость предыдущих опытов жизни, множество ролей, позволяя более мудро раскрывать свои потенциалы, заложенные Творцом. Мы настраиваемся также со всеми богами-творцами, основателями, титанами, хранителями основ, богами Ранео Олимпа, все обновленные, расширенные Ранео Хрисмета,
приветствуем богинь вечности, Тао богов, богинь времени, хранителей пространств, и настраиваемся со всеми божественными образами Отца и Матери, видя во всем и всюду великого, единого и неделимого Бога, любовь. Мы также укрепляются творческие связи единого сердца Дитя Христа с едиными сетями Ара, святых и Богородиц, учителей Духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, единым космическим братством любви. Настраиваемся с храмом Тысячи Одного Огня, сетями храмов преображенной Земли. Мы настраиваемся и укрепляем структуры смыкания Раяра миров, настраиваемся со всеми структурами коридоров, магистралей восхода, смыкая глубже линии Раяра судеб, и укрепляем также структуру тела, продолжая через него свести единый. Эти процессы структуры мы укрепляем и сети равнополуки, ибо в единстве совершается восход, и потому важно крепить единство всех душ на всех слоях вибрационных уровнях. И в том восхождении мы все более возвращаемся к самим себе, возвращаемся к единому Богу любви, и искренне все и всех благодарим. Путь божественного дитя всегда подобен торическому дыханию, которое в определенном ракурсе восприятия восходит снизу вверх, другому опускается сверху вниз. Но истинно все сбалансировано и поддерживает великие балансы сердца. И ныне мы находимся на восходящем витке, когда вновь возвращаемся к памяти истинного себя, осознавая суть свою как проявление чистой первозданной божественной любви. И в том необходимо пройти через множество ступеней, ибо глубинное состояние сознания в глубинном погружении в сон и чистое сознание весьма разнятся, а потому мы продолжаем вести множественные очистки, исцеления, преобразования всех структур и полей самой материи и сознания, продолжая очищать в единстве силами света и хаоса все прописи до сознания, разделения, разрушения, утверждая на их месте великие сияющие аспекты Христа сознания, основой которого является миролюбие, сотворение, принятие, смирение и все другие аспекты, которые поют в едином хоре, в едином гимне любви, раскрывая силу и потенциалы сакрального Сотворца. И все более восходя в вибрационном коридоре сознания, мы возвращаем память истинного себя, возвращаемся к истинным себе, а в том и раскрывая все ярче потенциал сознания нового. Бог, человек, ангел и силу сострадания, любви. И тема сегодняшней медитации обозначена как возвращение к себе истинному. И продолжая нашу работу, мы настраиваемся с божественным сердцем глубже и продолжаем раскрывать ту глубинную сакральную память, которая хранится в нем. А потому мы приветствуем хранителей памяти сердца и принимаем послание от них. Приветствие сакрального дитя в движении Духа Вечного. Поток дыхания извечен, а потому нет у жития предела. Как жизни не противопоставить смерть, ибо жизнь есть любовь. Но смерть лишь выход из игры, а вход в нее — рождение. Настройся глубже
на тот вечный токар дыхания святого, и слейся с ним, оставаясь еще в плоти, крепят реальность «я». Ибо душа, по сути, вне игры, лишь подключена к ней телом. Важно вспомнить то полнее, великий аропереход, смягчая. Пари душой над сном, в нем видя танец, и пусть печалит сердце в том порой вскрываемые пласты «я». Но то есть часть до игры и часть пути очисток, исцелений. Когда озришь суть, спокоен дух, и все прожить способен ты. Крепи, сияющий детям, потоки яро сострадания и любви, и во в нем раскроется, пробудится ярче твоя истинная сила. Сострадание усилит больше связи всех сердец и душ огни, и каждый я узрит в другом свое отражение в единстве. Все циклично в мире сна, в большом и малом проявлении, но каждый цикл дарит душам опыт, что память расширяет. И коли проявляются снаружи снова токи до разделений, значит не хватает опыта и знания последствий тех деяний. Но циклы памяти Земли хранят прописи былых до эпох, погружаясь в глубины сердца чада, сливаясь глубже с Гаей. В ней найдешь святой памяти дары, что напомнит о былом. Там поможет преодолеть рубеж восхода, избежав страданий. Благодарим за послание и глубже настраиваемся на раскрытие сакральной памяти Божественного Сердца и продолжаем раскрывать ее дары и наполнять этой мудростью глубинной, мудростью любви все единые поля сознания, поддерживая души на всех расперепутьях и всех выборах, которые совершают еще телесные сознания, и тем поддерживаем единый ход единого божественного дитя. И далее, продолжая нашу работу, мы настраиваемся золотой спиралью Ранео Духа, по которому движется сакральное дитя, и принимаем послание от его хранителей золотой спирали Ранео Духа. Приветствие сакральному дитя в движении в мире снов. Поток сознания неудержим и стремится вечно познавать. Остановка движения его не смерть, слияние с истоком, а коли движение есть жизнь, важный вектор направлять. Формула совершенного движения тебе уже известна, чадо. То есть спираль золотая, что заложена в мир основы. Ее формулу создают две силы, что действуют одновременно. То центробежная и сила притяжения в балансе родома. Сила притяжения есть память о вечной сути истинного «Я», что удерживает фокусы сознания душ дитя в орбите духа, и центробежную рождает желание расширяться, познавать. В проекции на матрице пространство-время является спираль. То образ совершенной траектории движения родное дитя, что задумано великим разумом Отца-Творца как идеал. Но в мире мер на дух воздействуют страсти и телесная воля, и могут искажать изначальный вектор, ведущий к небесам. Коли цели не достигнуты в цикле, начинается новый виток, в котором корректируется расстановка тока сил, балансов, и душа начинает в обновленном цикле свой новый взлет, заполняя пробелы знаний и приближаясь к спирали замыслов. Прими, дитя, настройки на новые балансы золотого духа. В них ключ к проживанию врат сияющего Христова сердца. Любовь есть главный ключ, по сути, его укрепляй всегда. Любовь течет по изгибу спирали золотой, поднимая в небеса. Благодарим за послание, принимаем настройки на движение по золотой раневой спирали духа, стремясь максимально полно проявить и раскрыть в мире снов идеальный курс, идеальное движение по траектории золотого сечения, тем все более раскрывая все
все задачи, выполняя все программы и максимально раскрывая силу великой любви, силу великого духа. И продолжая далее нашу работу, мы принимаем послание управителей солнечных циклов, настраиваясь с новыми этапами и новыми программами единого восхода в мире снов. Привет, сакральному дитя в сиянии огней любви. Цикличность мира сна раскрывает все новые этапы всем. Узри, как в пространствах духа собрались великие силы, что управляет дыханием, светом и тьмой в мирах мир. Открытому око сердца во взоре всеохватном нет преград. Увидеть можно, что раскрывается в полях над миражом. Узри же в сферах духа частичное затмение светила дитя, что запускает новые программы перехода из мира снов. Божественное сердце, словно око Бога, то пойми, родной, ибо то, что излучает свет, и то, что его воспринимает, то едины. В всесвязности великой все в мире мер детально отражено. Солнечное затмение подобно морганию глаз, что видит сны. Когда лик солнца закрывается частично, прерывая светоток, прерывается на миг связь отражений малых солнц с истоком. Это подобно промежутку между кадрами в ленте сна кино или переходом на другую сцену из сюжета «История снов». И ныне то дитя происходит и с собой в пространстве снов. Идет затмение и замена программы кодов перехода вара. Настройся на них, коли узрел процессы те через сердце ока, и погрузись в покой глубинный, дабы все то принять в себя. Свет и тьма истинно неразделимы в матрицах материи. Тьму затмения не видишь во сне, ибо видишь свет лишь. Но вместе со светозвуком обновляются и токи, тишина и тьма, дабы в триединстве явить новые состояния духа и мечты. Благодарим за послание настройки и настраиваемся также солнечными логосами. Приветствуем всех их хранителей, приветствуем и сети темных и световых, светлых солнц, основа их единства и взаимосвязи. И также продолжаем раскрывать те программы, которые запускаются через солнечные затмения, солнечные циклы, и воплощаем их через себя в едином потоке РНО дыхания. Продолжая нашу работу, мы настраиваемся с едиными великими дыханиями любви и принимаем послание Архангела Метатрона. На перекрестии дорог узришь сакральный символ яснознания. То есть рябиный глаз в огранке янтаря, пронзающий насквозь слои. С ним сонастроясь, проникаешь вглубь истории Рамира здания, проводя финальную инвентаризацию всех своих путей и выборов. За стяжкой верхних цессиоберных слоев мы замедлим движение, дабы приноровиться и запрошиться с новым, закрепляясь выше. Тессиабер – это адаптационный космический тор, дающий наклон. Его параметры расширяют функционал всех РНО вихрей. При малом замирании вновь готовимся ко входу уже Цезео, выбирая эти энергии для многоканального расширения в дар всем, по камертонному звучанию выстроив свои тонкие инструменты, по гиперанаболическому коридору проходя в новые измерения. Суммарный сдвиг показывает, как и насколько готовы двигаться.
Все замеры проведены ювелирно, подготавливаем теперь и плоть. И структура божественного тела ара человека ныне подвижны. Важно произвести все работы внутри цилиндра, что развернут. Понятия эти расшифруешь для ума, коль будет готовность и желание. Пока пойдемся показами и новыми ключами для продвижения. Тем более разверзается твердыня, обнажая спящие вдова сознания. С ними идут непрерывные работы, балансировки, далее исцеление. Вот Метатрон узри цилиндром, то лишь иной восприятие. Все его уровни точно так же подлежат тарированию, схожесть сути. Твое дыхание в маргинальном торе, а в цилиндре проще рассмотреть, как идет переток между слоями. Твое дыхание в маргинальном торе способствует мягкости пуска. Благодарим архангела Метатрона, как и всех архангелов в единых построениях духа, принимаем его ключи, новые настройки на все дыхания, все структуры и единого адаптационного подвижнического тора. Продолжаем раскрывать все процессы и все этапы единого перехода в великом единстве любви. И на этом можем завершать сегодняшнюю работу, сегодняшнюю медитацию. Продолжаем все ярче разжигать сияние огня любви в божественном сердце и вспоминать в том истинных себя все ярче, и тем верша все великие перемены в великом восхождении. Благодарим всех великих богов, все силы Святого Райного Духа, все космосы. Благодарим Нику, благодарим всех хранителей канала, все сияющие, дарующие сердца великой любви. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.